2,6 киловатта, 5700 оборотов, 230 круг, 220 вольт. Это болгарка. Болгарка Сеникс. Посмотрите, какой статор. Шестиобмоточный. Бронированный полностью, покрытый лаком. Достаточно крупный статор. Смотрите, какая сила. Что управляет этим статором. Какая мощная электроника. Достаточно развитый радиатор охлаждения. Для такой крыльчатки достаточно развит. И мы видим, сколько здесь всего в ручке. Такой вот микровыключатель, который управляет включением-выключением. И что вы думаете? Это бесщеточная болгарка 230 Сеникс. Сегодня мы познакомились с ее устройством. А потом мы будем изучать, как она работает, слабые ее места, что ею делать не нужно, что ею делать нужно. Мы будем разговаривать с инженерами, которые разрабатывали этот инструмент, с представителями завода, и будем узнавать, как это работает. Подписываемся на канал Мастер Нестеров и смотрим дальше, что будет. Следим за развитием событий. Сейчас мы с вами, ремонтируем колесную косилку 3711 Makito. И на моем моторе она включилась, а на старом конденсаторе, а на клиентском моторе она не включается. И мы сейчас пытаемся что-то замутить. Я собираюсь все почистить здесь. Вот эту вот пружинку, мы ее ототрем все от пыли, поставим новые подшипнички. Чего, командир? Проблема? Ну, сейчас будет видно. Сейчас попробуем новые подшипнички поставить. То есть подшипником пизда была, да? Один гремел сильно. Ага. Другой так. А вот в них есть какие-то такие понятия? Якорь какой-то, хуякорь есть? Ну, вот это якорь. Ну, это ротор, якорь. А где он? Что это такое? Вот А, ну это нормально, ему же ничего не будет, правильно? Бывает, размагничивается. Тоже бывает размагничивание? Ага. Да вы что? Ага, так. А как мы это проверим? Итак? Ну, вот сейчас запустим, если... Ну, хотя не, это не проверяется. Да как магнит может размагничиваться, например? Объясните мне. Ну, бывает. Бывает. Они же их как-то намагничивают. Да. Так. Ну, здесь сейчас посмотрим. Тут у нас еще... А что еще бывает? Бывает, тормоз не убирается, правильно? А это потому, что он не примагничивается. А постоянный ли тут магнит? И магнит ли он вообще? Нет, это не магнит. Это ротор, да? Знаете, что мне во всем этом не нравится? У нее же должен быть свободный ход. Ведь должен же быть. А здесь нет свободного хода. Что это означает? Это означает, что вал вышел, то есть болванка сместилась относительно ротора. Какие на ваши предложения, господа? Может быть, из-за этого? Давайте попробуем задавить прессом обратно. Вау. В минуты такого сильного хлопка становится очень волнительно. Но к радости он, конечно, не ушел. Вот теперь смотрите, теперь есть свободный ход у тормозной колодки.
Это радует. То есть, ну, это еще нужно проверить. Так, одно стопорное кольцо. Раз. Она же должна с тормоза сниматься, правильно? Вот. Снимается. А вот это у нас ограничитель посадки подшипника. Вот это еще. Не. Это Z профиль у вас для газонокосилки. А, тем более. Не, нету. Нет, просто это не наш, не мой профиль. Нет, я говорю вот это. Ремень, это блин, у меня они, вот эти-то висят, падают, портятся. А если я еще буду все ремни завезу, я не смогу сюда войти. Это понятно, что все ремни. Вот, поэтому я их не держу все. Я держу самые ходовые, но нету там 100%, я вам точно говорю, у вас толщина Z, понимаете, у вас 10, меньше 10 миллиметров толщина ремня. У меня нету там меньше 13. А вон тот, нет? Нет, я вам точно говорю, Всё, что всё, нет. всё, не может. Абсолютно. А этот... Блин. Ой. Я просто занят очень сильно. Все, спасибо. Нет, А не посоветуете куда? а по рынку пройдитесь, может у кого-то есть. Так. Короче, народ, просверлил я дырку в этом роторе. Не знаю, правильно я сделал, неправильно я сделал. Короче, вот такую фигню я придумал, не знаю. Будет чувствоваться вибрация, не будет чувствоваться вибрация. Но я решил, что один раз, да у меня 2 раза. Просверлили отверстие, чтобы просверлить насквозь вот эту болванку и немножко стержень вот этот внутренний. И посадили туда шплинт, так сказать, чтобы он не смещался вверх-вниз. Сделали заподлицо. Видите, теперь у нас тормоз ходит, он снимается с тормоза. И можно возвращать на место. Так. Сюда у нас идет пружинная шайба. Видите, ничего его перевернули. Есть такое подозрение. Вдруг это может как-то влиять. Но видите, оно посажено нормально. А вы сами ремонтировали этот мотор? Да, Сами его разбирали, не? нет. Никто не разбирал? Да не знаю, может кто-то разбирал. По идее, провода должны. А ну как, где мой? Какие провода? Да вот эти вот провода, которые с него идут. Ага. Они же должны быть сверху. Да, сверху, и у меня сверху, а у вас снизу. Торчали. Здесь же, это же, не, ну то фигня. Это просто кто-то уже пытался его делать. Но факт то, что... Ну это, наверное, старые эти самые. Здесь мы забрали ее, купили там новую. Угу. Там соседи. Говорят, она что-то это самое, ну, замкнула. Нужна? Отремонтируйте? Я говорю, да хорошо, давайте. Может они пытались что-то сделать? Не знаю, сейчас Они может быть, потому что
Вот Потому эти что, провода, ну, провода неправильно, ну, то есть, нет, ну, это, не, конечно, проблема не в них, но просто это признак, знаете, как обычно в гарантийный сервис, там, допустим, несут, а их никак не переустановить. а в правильно? гарантийном сервисе говорят, вы вскрывали. А их правильно не переустановить или я Не, я переустановил. Ну. переустановили? Ой, блин, забыл кое-что сделать сейчас. Переустановил. Наверное, может быть, я починил, конечно. Может быть. А может Ну быть... не уверены, да, думаете? Ах ты, сука. А чё ж я такой распиздяй? Сейчас. Да, знаете как, поспешишь людей, насмешишь. Забыл стопорное кольцо поставить. Здесь, короче, может быть, это результат действий тех, кто его пытался чинить. А может быть, нет. Может быть, именно причина неисправности, возможно, именно в том, что я сейчас устранил. Подшипники, которые Нет. клин дали. Нет, Нет? нет. Здесь вот этот вот тело ротора, оно сползло в сторону нижнего подшипника. Из-за этого клина она схватила, да? А здесь у нас вот эта шайба, она тормоз. Она давит сюда на тормозные колодки. Когда мы включаем, вот здесь срабатывает электромагнит, появляется магнитное поле и притягивает эту шайбу. Ага. И начинает крутить. Из-за чего отключается тормоз. Она снимается с тормоза и начинает вращаться. Тело, вот это вот тело железное, оно сползло на нее. И она не убиралась с тормоза. Понял. Я на прессе у себя подвинул ее обратно вверх. Ага. То есть вал подвинул вниз. Но когда устанавливал подшипник, эта штука опять сползла. То есть я понял, что это... Мы сейчас ее обратно поставим, аккуратно в подшипнике. А она от удара, от вибрации опять сползет. Я просверлил сквозное отверстие. Ну, не сквозное, а до металла. То есть еще часть вот этого стержня просверлил. И вогнал сюда саморез. Клин, короче. Клин, чтобы он не сползал. Понял, понял. На резьбе, чтобы его центробежной силой не выдавило. И чуть-чуть шлифанул за подлицо. Возможно, это будет работать. Теоретически это должно сработать. По моим расчетам. Но не факт. Будем надеяться. Могла еще обмотка уже погореть. Допустим, пока ее пытались сделать. Ну, вот. Но я забыл поставить стопорное кольцо. Напрессовал подшипник. Вот. Снова надо прессовать, да? Она опять встала на тормоз, потому что вал стал глубже за счет подшипника. Так, все, опустили ротор, потом плоскую шаебочку, пружинную шаебочку. Все это сверху. Вот так, да, правильно. Вот так надо осталось зафиксировать. Да, понятно, что его не раз открывали, потому что болты зализаны уже достаточно сильно. Шлицы. В этом нет ничего страшного. Когда мотор накроется, вы знаете, где искать новый. Так. Я думаю, японские, они вечные. Вот уж. При правильном пользовании может быть, но они сейчас делают так, чтобы оно все ломалось. Короче, народ, вот после ремонта устанавливаем, подключаем штекер, конденсатор и сейчас включаем. Давайте, включите. Ага.
красную сначала кнопочку. Держит. О, работает. Собственно, выяснили, да, без замены мотора. Разобрались. Теперь включается. Собственно, такие дела. Осталось 4 болта сюда закрутить и собрать косилку. Итак, конденсатор мы сначала вкручиваем. Там у нас есть резьба. Провода укладываем таким образом, чтобы вот соединяем красный с желтым, это у нас конденсатор подключается, а черный с красным, это у нас питание входит. Все укладываем аккуратно, накрываем. Накрываем крышечкой, прикручиваем, фиксируем болтами. И остается, короче, пришлось, там подпорчена была резьба на валу, подрезали резьбу, поставили нож наточили, и потом такие у меня сомнения. Остается только надеяться, что не гнутый вал. Итак, давайте сейчас включим. И вот, учитывая, что при включении косилка не прыгает, не дергается, не шатается из стороны в сторону, я делаю вывод, что вал нормальный, не гнутый. Косилка работает, включается, запускается, останавливается. Все отлично, работа сделана. Единственное, что вдохновило меня на ремонт этой косилки. Вот вдохновила меня, конечно же, ваша сумма, что вы рассчитывали потратить 5000. Вот. Собственно, зато и работали. С вами был Мастер Нестеров. Подписываемся на канал, ставим лайки. Всем спасибо за внимание. Всем пока. Да, кстати, крышку вот так просто кладем. С этого и начинается. Кто хочет посмотреть видео, как разбирать эту косилку, просто досмотрите его до конца и действуйте в обратном порядке.